Слушай, я не знаю, если так и дальше дело пойдет. Мне даже знаешь, какие мысли в голову приходят? Что тебя сама жизнь начинает раньше быть, чтобы ты, скотина, саморазвитием начал заняться, больше времени тебе дает, да? Я уже лежал, я думал, что уже может там начало хотя бы пятого. Вот, прикинь, еще проснулся с этой стихотворения вспомнил. Я, короче, это стихотворение, когда мелкий был, в садик, когда ходил. Ну, родители мне выстрогали его, чтобы я его выучил. Я его в садике рассказывал, и там мамаши сидели, говорят, рыдали. А я думаю, что они там? Ну, и мне что понять. И сегодня с утра я его вспоминаю. И что-то, знаешь, аж сам слезу пустил. Нет, ты знаешь, его же все учили. Так. По ночам звучит надрывный кашель. Старенькая женщина слегла. Много лет она в квартире нашей, одиноко в комнате жила. Письма были, только очень редко, и дни шли, не замечая нас. Все ходила и шептала: дети, нам собраться хоть бы раз. Ваша мать согнулась, посидела. Что ж поделать, старость подошла. Как бы хорошо мы посидели рядышком у нашего стола. Вы под этот стол пешком ходили, песни пели часто до зари. А потом разъехались, уплыли. Вот поди же всех и собери. Заболела мать, и той же ночью телеграф не уставал кричать: дети, срочно, дети, очень срочно, приезжайте, заболела мать. Из Одессы, Таллина и Гарки, отложив до времени дела, дети собрались. Да только жалко, у постели, а не у стола. Гладили морщинистые руки, мягкую серебряную гладь. Так зачем же дали вы разлуки так надолго между вами встать? Мать ждала вас в дождь, в снегопады, в тягостной бессоннице ночей. Разве только горя дожидаться надо, чтоб приехать к матери своей? Неужели только телеграммы привели вас к скорым поездам? Слушайте, пока у вас есть мама. Приезжайте к ним без телеграмм. Не, ну в целом как бы стихотворение заточено, наверное, под старый шаблон мироустройства. В новом шаблоне таких людей уже нету, которые своих матерей бросают, нету старости, никто тут не болеет. Матери 80 лет, а она марафоны бегает. Поэтому в целом это все говно, заточенное под старые шаблоны. Но, понимаешь, друг, это мы-то с тобой живем в новом мире, а целая куча людей-то еще продолжает жить в старом. Поэтому, в принципе, для них, я думаю, это стихотворение будет актуально. Может, немного разбудить. Алло, алло. Ну, это так, я думаю. Ладно, давай. Короче, ну, думаю, значит, тогда языки изучать. Ну, хули, что еще делать, если так просыпаться, если спать по 4 часа, по 5 часов в сутки? Потом, может, где-то на конференции выступить придется. Знаешь, это обучающая программа TED. Может, какие-то мысли там расскажу. Может, на английском или на испанском. Ну ладно, давай.